Пожалуй, самый часто задаваемый вопрос мне, а что мне делать лично для себя, для продления жизни? Во-первых, ответ очевиден, все, что связано со здоровым образом жизни. А во-вторых, лично для себя вот существенное продление жизни, радикальное продление жизни, оно не существует. Ты ли это делаешь для большой группы людей, или у тебя не получается никак? Первый мой совет – это принятие участия, быть включенным в проект по продлению жизни, в исследовательский проект. Ну, это может быть и клинические исследования, и доклинические исследования, и разработка препаратов. Нужно просто оказаться внутри темы. Второе, наверное, это окружить себя людьми, единомышленниками. И теми единомышленниками, кто заинтересован в вашей жизни, чтобы вы оставались живых. И тогда наши проекты, если вокруг нас единомышленники, которые занимаются продлением жизни, они будут более качественными. Третье, я считаю, что надо сдать транскриптому. То есть понимать, как собрать данные и отдать их ученым, не одному, а может с кем-то, которые бы понимали ваше старение. Если таких людей будет много, 1000, 10 тысяч, 100 тысяч, у нас получится хорошая наука, особенно если мы потом будем анализировать еще и воздействие, оказанное на человека, и изменение транскриптома. Мы поговорим со многими специалистами в области старения, математики старения, генетики старения, биохимии старения, биологии старения. И выясним, какие проекты самые крутые. Мы, Open Longevity, реализуем проекты в области биологии старения прежде всего. Первое – это сбор данных в области биологии старения, прежде всего о генах, ассоциированных со старением, и веществах, которые продлевали жизнь. Второе – это построение математических моделей на основании собранных данных, математики старения и нахождения мишеней. Третье – это эксперименты, связанные с улучшением состояния работы межклеточного матрикса. Четвертое – это проект, связанный с энергетикой, биоэнергетикой, митохондриями. И пятое – это стволовые клетки и улучшение регенеративного потенциала. И можно сюда уже записать замещение функций организма, пересадка головы. Мы в своей жизни очень часто решаем проблему наилучшего действия. Может быть, так не формулируя, но выбирая, с кем общаться, в каких проектах участвовать, куда поехать, что нам делать сегодня с утра, завтра вечером, в этом году. Но если говорить о трансгуманистическом смысле проблемы наилучшего действия, то тогда перед нами все время стоит вопрос, какая наша работа, какие наши проекты приведут быстрее всего к радикальному продлению жизни. В проблеме наилучшего действия заложен некоторый конфликт, если мы говорим о существовании, собственном существовании, о чьем существовании говорим, о личном человеке или обществе. То есть мы хотим продлить себе жизнь или максимальному количеству людей на максимальный возможный срок. И вот задачи объединения людей ради радикального продления жизни, нахождение маршрута для нас является самым актуальным. То есть огромное количество вещей, которые можно сделать в науке, но еще не менее огромное количество вещей, которые мы должны сделать именно в общественном сознании, потому что куда устремлен вектор общественных интересов, то и производится. Если вектор общественных интересов война, то будет война. Если вектор общественных интересов продление жизни, будет продление жизни. Вот как сейчас происходит выбор того или иного научного направления или же общественной деятельности. В основном выбор происходит случайно. То есть люди или с кем-то знакомятся, им кажется, вот смотри, какая интересная работа, связанная с инфломосомами. Или вот интересные транспозоны, они активируются с возрастом, и надо бы их как-то приглушить. Или же давайте напишем какой-то труд, обзор, и это будет полезно. Человек, когда совершил такой выбор, он еще к нему добавляется и сверхвысокие ожидания. То есть люди хотят довольно много от одного эксперимента, от одной книги, от одного фильма, от одной конференции.
И вот это вот, с одной стороны, случайность выбора и высокие ожидания, они приводят к разочарованию. А вот этот вот второй шаг, он может быть даже самый важный. Что сказать, да, я ошибся, но я же живой, и у меня впереди жизнь, сколько-то времени, и все равно нужно бороться с старением, нужно бороться за продление жизни, осуществлять разные проекты в крионике, киборгизации, моделировании сознания. И вот этот вот выбор, он, наверное, знаете, идет не столько между вот конкретным экспериментом или конкретным текстом, а между инструкциями, которые представляют из себя стратегии, как действовать. То есть было бы правильно понимать, по какому алгоритму мы хотим действовать, и эти алгоритмы тестировать на практике. Идея борьбы со старением за увеличение продолжительности жизни конкурирует с глобальными утилизаторами. Люди тратят на развлечения дни, часы, годы, всю жизнь. Посмотрите на рыбалку, на рыбаков. Им приятно, поймали рыбку, получили удовольствие, мозг получил дешевое вознаграждение. И вот это дешевое вознаграждение, выраженное в шопинге, путешествиях, рыбалке, оно забирает всю жизнь и отвлекает человека от решения проблемы, то, что его жизнь конечна, и все это закончится, и все эти удовольствия, они вообще потеряют смысл после их получения. И вот эта вот потеря смысла в глобальных утилизаторах, она самая, такая вот, то, что нам противостоит. Вот мы находимся прямо в эпицентре потребления, идеи, насыщения. И вот эта идея, что давайте мы что-то купим, неважно что, купим много, и проживем жизнь, и наша жизнь проходит как набор покупок. Это на самом деле самое большое возражение, потому что не то, что в покупках что-то плохое заложено изначально, это нашу жизнь делает насыщенной, интересной, мы получаем удовольствие, но это удовольствие, оно носит наркотический характер. А это самое, какая разница, сколько у нас там мы купили ботинок, ковров и так далее. То есть все равно принципиально, живы мы или нет. И вот эта такая наркотическая увлеченность покупками, это самое большое то, что противостоит продлению жизни, потому что нужно отвлечься до дешевого дофамина и начать думать, а что же мне предпринять за продление жизни. Одна из идей, что вот само продление жизни должно приносить удовольствие, но здесь тоже сложность, потому что результат в нашей деятельности, он очень-очень отложенный. То есть ты можешь получить небольшой результат научный, и радость от него будет не такая глобальная, и не такая дешевая, как от рыбалки или там, путешествия. И поэтому вот нам нужно такое подкрепление для людей, которые занимаются продлением жизни. То есть, возможно, это премии или какие-то постоянные поле восхваления. То есть сегодня у нас разговор, какие проекты вообще в области продления жизни существуют и как там выбрать наилучший или, может быть, вместе какие-то параллельные проекты осуществить. Вполне в наших силах выставлять лучшие проекты, как научные, как на уровне идей, или люди уже что-то сделали, им нужно решить такую-то задачу, то есть так и на уровне технологий, книги, например. То есть мы должны вообще все время держать в голове, а какая книга наиболее стимулирует нашу область. Мы создаем Open Longevity сайты, книга, у нас скоро выйдет книга, даже раньше, чем фильм. Так что я, пользуясь случаем, порекламирую Open Longevity, как устроено старение и что с ним делать. Книги, они исторически обладают максимально сильным убедительным свойством. То есть мы видим, что движения формируются вокруг книги, а не вокруг анкеты, не вокруг картинки. То есть изобразительное искусство и анкеты, они уже транслируют содержимое книги и так дальше. То есть, как мы сейчас видим, что антивоенные художники, то есть они берут, например, тему антивоенную и раскрывают ее в своих произведениях, или там экологическую тему. То есть они не придумывают новые темы, они их раскрывают. Тогда такой вопрос, а какие требования к этому установочному тексту? Интересно, что ты мне присылал ссылку на книгу, где путешествие героя. Это великий герой, где утверждается, что существует только один мономиф про то, как герой выходит из дома, претерпевает
испытания, достигает каких-то скиллов, и с этими скиллами возвращается домой и становится там царем. То есть, ну, тут проблема, что происходит зацикливание на личности героя, а может быть, это хорошо для мифа, но практически достижения в области науки создаются гигантскими коллективами. Если взять из этой библиоподобных книг, вот у «Капитала» нет никакого героя, ну если есть, то это рабочий класс, и вот есть коллективный герой. И он нам ближе, в общем-то, исходя из философии общего дела. То есть это все-таки коллектив, потому что вот этот эгоизм, который довольно часто встречается и является предтечей желания жить. То есть это и коллектив, это альтруизм и эгоизм одновременно. И вот эгоизм иногда часто вот он как-то перевешивает в человеке. И даже вот есть совершенно такой побочный эффект, когда человек находит какое-то решение, на нем зацикливается. И именно для чего нам и нужен коллектив, который бы все-таки шел вперед по всем направлениям, а не просто вот неудивительно, что миллиардеры, да, впадают в какую-то там ахинею, имея огромное количество ресурсов, но часто вот там принимают кровавые ванны и все, и уже решили проблему. Это потому что из-за отсутствия коллектива, да, наш миф, история, она должна быть, наверное, про коллектив. Одна из проблем, связанных с выбором наилучшего действия, это ощущение того, что когда человек что-то предпринял, что это вот достаточно. И вот эта вот проблема ощущения, что все сделано или что больше не надо делать, ее нужно все время пробивать, что есть некая какая-то наука, которая изучает старение, которая изучает продолжительность жизни, и она нуждается в помощи, она нуждается в общественной помощи, в общественном внимании, в реализации, в создании и реализации огромного числа проектов. Один из лучших проектов, который есть и мог бы быть в области продления жизни, это магазин экспериментов. Вот вы, допустим, даже очень хотите сделать эксперимент по продлению жизни, вы его не сделаете. Просто, а куда идти-то? В какую лабораторию вообще, где они находятся? И сколько он стоит? Он может стоить там, 1 000 000 рублей, может, $1 000 000. Нету ни цены, ни ясности самого эксперимента, ни где он происходит. То есть некоторая такая область тьмы, где сидят ученые, и потом появляются пресс-релизы и публикации. Первое, что мы должны сделать, это доступность экспериментов. Выбрать область, я думаю, это генная инженерия, генная терапия, и показать, что, в принципе, каждый человек может поучаствовать в организации, в осуществлении такого эксперимента. Просто это должно быть ясно, понятно и доступно. Смотрите, почему эта область? Потому что она очень хорошо объясняется. Есть 75 генов у млекопитающих, на которых повлияли и увеличили продолжительность жизни. Некоторые из этих, то есть 75 мишеней. На самом деле больше, и сочетание мишеней больше. И вообще мы должны говорить не о генах, а о генно-регуляторных сетях. Сейчас это не принципиально. Есть 3 гена рекордсмена. Больше, практически 50 и больше процентов. ПАП-1, VEGF, рецептор гормона роста. На них воздействовали, животное стало жить дольше. Интересна комбинация этих генов, еще может быть каких-то. Может что-то включить, что-то выключить. И это такой, получается, занимательный конструктор. И, в принципе, генов ассоциирован со старением 500. То есть там такая, получается, комбинаторный взрыв. Его решать надо с помощью математических моделей, выбирая мишени. Но, тем не менее, это можно сделать и просто по ощущениям, по знанию природы старения, механизмов, что мы на один воздействуем, тут митохондриальную дисфункцию, здесь репарацию ДНК, здесь окислитель. То есть мы какие-то берем разные задачи, которые хотим в области старения решить, и делаем конструкции новых животных, мышей, не обязательно, может, и более мелких, так, мух, и делаем комбинации. И это должно быть доступно, то есть должна появиться цена эксперимента, цена на рынке. И этим никто не занимался удешевлением экспериментов. То есть заявка на получение гранта и отчет по гранту. А задачи удешевить эксперимент, сделать его массовым не было. Ее можно решать путем предложения обществу. Вот такие есть эксперименты,
Вот для этого они нужны, именно с генетическими манипуляциями. И вот какой результат мы можем получить, но можем и не получить. С одной стороны, это, конечно, человеку мало что дает. И здесь возникает вопрос собственности, а вдруг там появится какая-то потенциальный патент. С одной стороны, можно это проигнорировать, сказать, знаете, у нас это будет общественное благо, не будет никаких патентов. И, наверное, вот стоит так решать задачу, чтобы не создавать всякие там койны какие-то вокруг этого, то есть и опять зарывать в какую-то коммерцию, и мы так выплеснем ребенка вместе с водой. И вот мне кажется, вот он должен знаменовать, что эксперименты по продлению жизни, именно эксперименты, не БАДы, там, не возможность участия в клинических экспериментах отдельный разговор, то есть не что другое, а именно поиск лекарства старости, в данном случае сочетание мишеней генетических. Было бы очень классно. Мы эти гены знаем, мы их собираем в OpenGenes, сделали целую базу данных, и делаем еще базу данных по OpenDrug, где мы хотим еще проанализировать воздействие препаратов, но это уже другая история, которая тоже очень-очень интересна. Но первое – это магазин экспериментов, который может быть связан не только с генетической манипуляцией, это может быть и с регенеративной медициной, исследованием иммунитета, но поэтапно. Мне кажется, что геномодифицированные, скажем, мухи – это достаточно просто то, что можно предложить и вместе делать, и появится ясность, то, как устроена наука. Если мы сведем борьбу с старением и эксперименты по продлению жизни к набору математических задач, то это будет увлекательно для бизнеса в области IT. Им как-то будет начать понятно, что они делают. А когда понятно, это интересно, и мы можем сделать больше результатов. Чем больше людей, физиков, химиков, людей из IT-технологий придет в нашу область, тем лучше. Ну что, у нас какая задача? У нас задача так, чтобы математика старения была понятна как инвесторам, ученым, математикам, биологам с разных сторон. И мы с тобой делаем лендинг, да? Математикам нужно все поставить четкие условия задачи, потому что математики ничего не знают про биологию, и нужно, чтобы они ориентировались в своей среде, зная исходные данные, какие есть. Да, ну расскажи, какие у нас сейчас задачи, как мы их ставим. Ага, ну вот смотри, это наш лендинг, и основная задача и вообще основная идея нашего проекта заключается в том, что человек — это сеть сетей. Вот, например, как строится генная сеть. Один ген влияет на другой, и так они вообще все гены образуют большой граф, где каждая вершина связана с какими-то другими вершинами. Ну и это можно сказать и про органы, и про метаболиты, и про различные другие молекулы типа липидов. И вот, так как человек — это сеть сетей, мы хотим применить теорию сетей из физики, из современной очень физики, которая бы описала нам основные параметры и которая бы изучила топологию генной сети, например, и изучила бы ее динамику в процессе старения. И тогда, изучив динамику генной сети в процессе старения, мы поймем, какие ключевые гены отвечают за старение разных организмов. Например, вот здесь я перечислила различные методы из матфизики, которыми мы собираемся вот эту генную сеть анализировать. Это пример того, что уже так сделали в нейробиологии, получили очень крутые результаты по отличию мозга человека от других животных и по свойствам мозга человека. Тут есть всякие ссылки на это. Ну вот, и на какие вопросы мы можем ответить, если мы применим нашу теорию? Вот у нас есть 3 главных направления, и все 3 очень важные, и все 3 помогут нам найти способ радикально продлить жизнь человеческому организму. Вот первый, самый главный, это биомаркер старения для устойчивых организмов. Потому что, научившись считать этот биомаркер на основе транскриптомов, например, мы получим самые важные гены, которые определяют устойчивость организмов и определяют момент выхода из этой устойчивости. Дальше мы сможем придумать разные препараты на основе генной терапии и поменять эти гены, и мы надеемся, что это поможет продлить жизнь организму очень сильно. Дальше
мы должны ответить на такой вопрос. Что означает аномальная высокая продолжительность жизни в рамках теории сетей? Потому что есть удивительные животные, типа арктической губки, которые живут 15 тысяч лет и при этом принадлежат царству животных и являются эукариотами. Почему это так, вообще сейчас неизвестно. И вполне возможно, что у генной сети таких организмов есть специфические законы сохранения, которые помогают им обладать такими невероятными свойствами в плане продолжительности жизни. Дальше мы должны понять, и наши модели помогут нам понять, каким образом нужно подбирать генную терапию и комбинации из лекарственной терапии. Потому что сейчас лекарств очень много, и генов огромное количество, и просто так вслепую невозможно действовать. Нужно иметь какой-то план или стратегию по отбору комбинаций и проверке этих комбинаций. И вот эта теория сетей, она помогает как раз это сделать, потому что мы можем индивидуально каждое лекарство тестировать на организме, смотреть, как меняются свойства сети, а дальше, научившись теоретически предсказывать вот эти вот изменения свойств сетей в зависимости от интервенции, мы сможем проверять комбинации таким образом. Открытость, она тоже имеет некоторую степень. То есть мы, допустим, когда покупаем лекарство в аптеке, она открыта, известна его формула, побочные эффекты, терапевтический эффект. Да, даже те запатентованные, они тоже открыты. Открыты на стадии идей, на стадии реализации, то есть не защищенные патентом. То есть когда у нас нет задачи сокрытия ради коммерции информации. Потому что сокрытие информации, оно занимает 50-70% усилий компании. Это удивительно. То есть именно защита, патентная защита и работа юристов, маркетологов очень часто направлена, чтобы никто не узнал, и сделать первыми. И когда мы вот это вот сделать первыми убираем, которое есть не только в коммерции, но и в академии, там тоже нужно быстрее написать статью. Мы говорим, ну бог с ней со статьями, их 14 тысяч в год со словом старение статей. Нормально, уже написано и напишут еще. А вот такую дискуссию, какие гены мы выбираем, каким образом, в какой последовательности, у каких животных, и осуществляем. И вот эта открытость, как в Википедии, допустим, она была бы интересна, потому что для начала ее нет, и это никто толком не протестировал. Но мне кажется, что так пойдет дело поживее. Это тоже гипотеза, черт знает, но, по крайней мере, стартапов в Longevity очень много, особенно в Калифорнии, а вот открытых проектов очень мало, практически нет. То есть декларация открытости еще не открытость. Надо вот, чтобы такое вот предложение, что вот взяли и провели эксперимент, оно заработало. Нужно детально рассказать, что делать, и не только и дать инструмент, что это можно сделать. Можно просто вот нажать кнопку, платить эксперименты, где-то в Сингапуре его провели. Вот результаты. Пошли в статью, опубликовали. Ну, модель здесь достаточно понятна. Вот у нас есть набор генов. Они очень хорошо описаны в той же базе OpenGenes. И мы говорим, вот мы их проанализировали, вот, например, какая-то математика есть, и вот мы говорим, вот наша мишень. Вот лаборатория в Сингапуре, в Китае, Алматы, Стамбуле может провести за такие-то деньги. Вот такой-то предполагаемый результат. Ну, не обязательно получится, тут мы не гарантируем, в отличие от товара, какого-то эксперимента, то он может быть и неуспешный. Может быть, несколько раз надо его провести. Но все равно есть некая цена. И вот чтобы у нас появилась цена, ну, допустим, цена эксперимента, ну, там, $40 тысяч. И вот мы понимаем, что вот такой эксперимент стоит 40 тысяч, и мало того, его еще можно обсуждать. А может сделать 35, а может быть, на самом деле нужно добавить каких-то исследований каких-то маркеров, и будет 50 тысяч. Но вот чтобы люди не из science, не из индустрии могли взять, собрать эти 50 тысяч и оплатить. Ну, даже если у нас на первом этапе не будет 50 тысяч, ничего страшного. Пускай у нас появится новый и новый проект, то есть чтобы была такая возможность, которой сейчас в принципе нет. И, то есть, а так это все просто. Вот, ну и была возможность еще потом построить свои собственные модели, какие-то собственные идеи, или нанять ученых, которые построят модели и выдвинут идеи. Наша задача насобирать кучу информации, систематизировать ее очень хорошо, может быть, обучить нейронные сети, как представить возможности, и предложить вот каждый этап, начиная с сбора информации, до проведения эксперимента, ну, впоследствии трансляции, в клинический уже эксперимент. Каждый этап, чтобы у него появилась цена,
и возможность его пройти. Пускай у нас будет там 10, 15, 20, 30 экспериментов по комбинации генной терапии. Это будет очень классно. И такую задачу мы решаем, и хочу ее прорекламировать, решать ее вместе с нами. То есть популяризировать идею магазина, может, какого-то другого слова, экспериментов. Вот пока я рассказывал про магазин экспериментов, вот первый эксперимент, который мы хотим, такой вариант на русском английском языке не пришел. Список генов, вот, предложен 5 генов, сиртуины, ну, то есть, и мы опубликуем сам проект. Сейчас мы посчитаем, сколько его будет стоить его сделать, скажем, в Стамбуле, где мы находимся, в университете. И вот этот процесс идет. То есть можете создавать эксперименты и искать деньги на них. Это, мне кажется, очень полезно. Мы занимаемся с вами идеей увеличения продолжительности жизни. Желательно максимальному числу людей на максимально возможный срок. А какая идея будет абсолютно противоположной? Что является противоположной концепцией идеи продолжительности жизни, увеличения? Это война. Война – это абсолютно диаметрально противоположное продлению жизни. Это резкое, мгновенное сокращение. Мировая война, ядерная война – это исчезновение всех людей. Это худшее, что может произойти. Надо подумать, а что нам нужно сделать, чтобы этого не произошло, и как вообще все эти обе концепции связаны. Вот в чем существует большая глобальная проблема. Очень слабое движение за мир. Мы сейчас снимаем фильм, идет война в Украине. И когда фильм выйдет, мы не знаем, что произойдет. Будет ли Украина оккупирована, случится ли ядерная война. Фильм может вообще не выйти, потому что будет война. И вот то, что произошло, вот та ситуация, в которой мы сейчас находимся, это в том числе и пробел в том, что люди мало занимались миром, разоружением. Было такое поверье, мнение, что ядерное оружие, оружие массового поражения является гарантом мира. Ну, конечно, нет. Это является дестабилизирующим фактором, а его накопление, удешевление оружия массового поражения, оно ведет к увеличению вероятности его реализации. Идея радикального продления жизни может и должна стать каркасом антивоенного движения. Потому что, вот смотрите, если мы просто начнем ходить тут по набережной в Стамбуле, мы за мир, мир, это мало что даст. В этом нету развития, действия. То есть, за мир, а кто против мира? Но ядерного оружия все равно много и становится каждый день больше. То есть его кто-то создает, там, все эти ракеты, бомбы. А вот идея продления жизни, она требует ресурсов. И она забирает ресурсы, в том числе у войны, и причем не только деньги, хотя в это в первую очередь, бюджеты, но и интеллектуальные ресурсы, но и устремления. Когда у тебя есть вот какая-то супер идея, проведение Олимпиады, это что, миллиард человек этим интересуются, там приезжают, уезжают, там права авторские, спортсмены, то есть какая огромная индустрия. Так это всего лишь люди побегали друг за другом и довольно нелепых достижениях, которые никак в нормальной жизни они не пригодятся. А вот если идея продления жизни будет достаточно сильна, то она может собрать в том числе интеллектуальные ресурсы, медийные интересы. И вот этот интерес, вот это перетягивание одеяла у всего остального, такой потенциал у продления жизни есть, потому что это просто заложено в нас как инстинкт. И этот инстинкт нужно реализовать на рациональном уровне. Соответственно, это некоммерческие организации, это конференции, это исследования. Это нужно сделать вот именно как антивоенное движение. И нам жизненно важно остановить эту войну. Конечно, когда мы чего-то хотим добиться, надо понять, от кого мы этого хотим, и чего мы хотим. Мы, наверное, в первую очередь адресуем свой запрос к правительствам, потому что мы хотим какой-то очень глобальный проект сделать. Задача же суперсложная, научная, и она требует прям каких-то огромных ресурсов.
государственного масштаба, ну, планетарного даже масштаба, то есть это должен быть какой-то международный проект. Но для того, чтобы это полноценные были проекты, открытые, масштабные, тут должен быть запрос со стороны большого количества людей. И тут, в общем, мы упираемся в суперстандартную проблему. А люди вроде как и хотят, но у них куча сомнений насчет всей этой идеи. Они предъявляют всегда суперстандартные претензии, что как же перенаселение, а это будет для кого-то, но не для нас, для богатых или там, для власти, но не для нас. И мне кажется, что недостаточно был всегда упор в популяризации идеи, в том, как именно эти проекты будут выглядеть, потому что мы с тобой выступаем за открытые проекты, за супероткрытые, некоммерческие, добрые, пушистые проекты. И вот, мне кажется, акцента на это было сделано недостаточно, когда идея была популяризовалась. Да, и дело в том, что даже одного названия, что открытый проект, совершенно недостаточно. Он может быть просто декларирует. То есть нужна такая радикальная открытость, начиная от прозрачности по деньгам, то есть на что ушли деньги при его реализации, и начиная от декларации идей, что вот такие идеи должны быть проверены, гипотезы, или собран какой-то материал для того, чтобы выдвинуть гипотезу, или вот такой эксперимент, его ход, дизайн эксперимента. То есть вот эта открытость, вот в чем дело. И я вот что понял, что сама открытость, она тоже требует ресурсов. То есть открытость — это не бесплатное мероприятие. Потому что все кажется, я открыт, все рассказал, но вот составление отчетов, даже дело не только в бухгалтерских, хотя и в них тоже, а именно планировании. То есть это такая часто еще дополнительные условия к деятельности, которые люди обычно не ведут. И вот финансирование открытости, раскрытие информации может быть вот на первом месте. Слушай, я согласна абсолютно, что это требует действительно дополнительных ресурсов. Ну, там где-то вроде как мы экономим за счет открытости, может быть, чуть юридические какие-то расходы здесь явно уменьшаются. Но с точки зрения СММ, подготовки отчетов, какого-то копирайта очень правильного для людей, это прям огромная должна быть работа именно рекламного такого характера, по сути. Да, перебивайте, что открытость, она еще не только в опубликованности, но и в доступности, в понимании. То есть и вот само перевод на язык не профессионалов, он тоже стоит денег. Что нужно вот этот пересказ, вот эта открытость, она еще заключается и в доступности информации, то есть для понимания, и вообще доступности в плане, чтобы на нее можно было бы натолкнуться, потому что вот проект открытый, но найти его просто невозможно. Это тоже такая форма закрытости. Здесь нужны расходы не только на копирайт, условно какой-то красивый сайт с красивыми картинками и ясными текстами. У тебя должны быть ресурсы на продвижение это все в поисковиках, в соцсетях и так далее. Все тоже характер проектов тоже супер важно. То есть идем ли мы исследуем повреждение долгоживущих белков, или может быть вообще нам нужны криопротекторы, а может быть нам нужны вообще это радиопротекторы в сегодняшний день. Может быть сегодня ситуация в мире очень нехорошая, а радиопротекторы, то есть вещества, снижающие вредное действие ионизирующей радиации, есть основания полагать, что они могут быть и гиропротекторами. То есть это такая воздействие радиации может быть как тест-система для гиропротекции. И актуальность, допустим, в радиопротекторе идти и сказать, слушайте, сегодня это самое главное. Они связаны, кстати, и с структурой межклеточного матрикса, и с системой репарации ДНК. И просто мы говорим, что вот этот проект, даже после названия гиропротекторов, как радиопротекторы, это будет актуально, востребовано, и тогда этот проект лучше, чем такие аналогичные, но не отвечающие на запрос общества. То есть первая открытость, а вторая это актуальность, что мы должны, мы не можем тащить проект какой-то 5-летней давности, какой-то, который лингвистически устарел. То есть он может еще и 15 лет не устарел, как крионика. Крионика, она такая, выглядит как устарение. Не начало, то есть это такая, она больная прогерией, то есть она такая, она состарилась, не став взрослой. То есть, нету интереса у людей, нету интереса к этим мемам. И вот задача такой мемной политики – это быть актуальным. Может быть, еще третье – это символизм. То есть
продление жизни очень плохо с символами. То есть просто само долголетие зачастую символизируется с пожилыми людьми, которые там бегут от инфаркта. А вот такой, или с какими-то ретритерами, какой-то девушкой, которая занимается йогой и ест зеленый салат. Но она не похожа на человека, который выступает в бой со смертью. Конечно, вообще, если мы говорим о выборе научного направления, то здесь мы, по идее, не должны ориентироваться на широкие массы, потому что они не являются специалистами. Все-таки мы здесь должны навязать, наверное, свою точку зрения. Но я согласна, что сложнее будет привлечь финансирование и вдохновить людей на то, чтобы, типа, давайте заниматься каким-то исследованием с плохой репутацией. Ну, типа, камон. И понятно, что уже и теломеры как-то зашкварились, и антиоксиданты зашкварились, а крионика вообще имеет какой-то флер фриков таких прям откровенных. В этом плане хороший проект с межклеточным матриксом, потому что он, с одной стороны, очень системный с точки зрения организма. Ну, матрикс у нас все-таки есть везде. Он еще никак не испортил себе репутацию, потому что довольно свежий. И, в принципе, мне кажется, его будет легко продавать, продвигать и объяснять, потому что помимо того, что матрикс у нас есть во всем теле, и это сказывается на старении всего организма, это еще и кожа. Вот все, что связано со старением кожи и бьюти-индустрия, это такое на стыке, получается, какой-то очень сложной науки и доступной, в общем, науки, и довольно быстрого результата еще. Что у нас с книгой по старению кожи? Там как-то у нас тормозится, мне кажется, нет? Ну, возможно, немножко тормозится. Все-таки текущие события на всех сейчас влияют, и не все работоспособны и так далее, но в целом работа идет. И про дерму мы написали, ну, про эпидермис написали, про микрофлору на поверхности кожи есть глава, которую, ну, немножечко надо, может быть, вычитать, про гидролипидную мантию, которая, в общем, это тот же слой, та же история. И сейчас прорабатывается дерма, в которой как раз, в дерме у нас уже начинается тот самый матрикс, который я очень люблю. Но это еще и клеточное старение, и вот старение матрикса, там все вместе. И это, конечно, будет самая жирная глава, потому что это самый основной и активный слой кожи. Да, но я хотел бы, конечно, весь движ происходит. Посмотреть и лучевую болезнь, и фотостарение, вот действие радиации, потому что, я думаю, это такая важная тема. И вот какие-то радиопротекторы. Про фотостарение вообще можно было бы писать, мне кажется, целую отдельную книжку. Потому что ну, типа, это очень наглядная история. Есть прямо куча материалов, где есть фотографии вот этих дальнобойщиков, да, у которых все время одна сторона лица была освещена, а вторая нет. И, соответственно, у тебя прям пополам старение есть. Можно даже, может быть, вставить будет какой-то кусочек в видео. Я бы, знаешь, что вот голову бы что делать со кожей, я бы сделал бы как body reassembling. То есть, как часто в случае body reassembling, пересборки тела, пересборка кожи, то есть это добавление стволовых клеток, изменение клеточной ниши, изменение матрикса, там, ну, стимулирование создания, то есть как разрушение старого и стимулирование создания нового матрикса и обновление кожи. То есть вот вообще весь body reassembling я бы запихал бы в эту книгу. Да, единственное, есть нюанс. У нас Body Reassembling программа, она более глубокая. И там весь прикол в том, что ты сначала омолаживаешь мягкий матрикс, а в кожу мягкий, условно мягкий. Потом ты добавляешь в улучшенную среду клетки, которые уже могут что-то сделать, например, создавать элементы обновленного матрикса. И вот на этом этапе для кожи можно было бы и остановиться, по идее, потому что тут все как бы все сделали, молодцы. А в Body Reassembling есть третий этап, когда эти самые прекрасные клетки в новой среде помогают пересобирать долгоживущий матрикс в опорно-двигательной системе, ну, то есть в хрящах там и вот в этом всем, чего в коже как бы уже нет. Если мы говорим про старение лица, когда мы говорим про старение кожи, конечно же, нас в первую очередь интересует лицо, то там есть целые типа слои этого старения. Сначала нам не нравится то, что у нас прямо на поверхности кожи происходит, и это мы можем делать каждый день легко, просто увлажнением. Это доступно в любом возрасте и всем. Потом нам не нравятся морщины, которые более глубоко залегают уже в дерме, и вот с этим уже сложнее что-то делать. И есть еще прямо типа еще один уровень, более сложный. У нас все-таки есть мышцы еще на лице, и вот какие-то прямо обвисания такие глобальные, это даже не кожа уже, это мышцы. И вот здесь, может быть, уже
И боди-реассемблинг на, прям трехэтапный будет работать. Вот в этой проблеме наилучшее действие мы характеризуем, почему-то нам так кажется, что вот открытость, актуальность. И вот третье – это символизм. То есть это некоторые новые символы, новые мемы, которые нужны бессмертию. Что-то такое надо придумывать. Мы с тобой об этом на самом деле говорили много еще до этого. Вот эта позитивная картина будущего, которую на самом деле нарисовать какой-то одной фразой довольно сложно. Люди на самом деле любят вот эти виртуальные миры и в компьютерных играх, и в сериалах. Просто мы же любим погружаться в сериалы и в кино. Вот это правильно, быстро, что ты говоришь, в сериалы, кино, потому что позитивная картина будущего, она еще в какой форме она представлена должна быть, понимаешь, может, это какая-то игра, то есть, может быть, не просто книга, да, мы открываем книгу, и там люди ходят, описываются они как живут вечно, едят вечно, там, сексом занимаются вечно, и все там хорошо, все такие очень блаженные ходят, проблем нет. Такой сериал никто не будет смотреть. Да, люди хотят знать о проблемах. Это позитивная картина в художественном произведении, это вообще какой-то оксиморон. Довольно много факторов, которые мешают продвижению идеи продления жизни, открытия, распространения знаний в области как биологии старения, так и в целом продолжительности жизни. Но есть вот такая группа феноменов, вещей, которые, казалось бы, должны помогать как можно быстрее открыть лекарства от старости, но на самом деле они как минимум тормозят, а иногда просто чистое вредительство. Вот в чем дело. Какой-нибудь профессор с хорошего университета нашел молекулу, ему кажется она перспективной, он организует стартап вместе с кем-то, проходят этапы, первый, второй раунды финансирования. И в конечном счете у него вся жизнь превращается в, чтобы эту молекулу по какой-то там номинации затащить против какого-нибудь заболевания. Он уже в целом не занимается борьбой со старением вообще, а занимается вот такой реализацией коммерческого интереса. Я вижу очень большое количество людей, которые вот прямо десятки лет, 10, скрывают то, что они сделали, вот как бы у них что-то получилось, или защищая себя патентами. И самое главное для них в жизни, чтобы никто другой быстрее этим не занялся, а самим быстрее сделать лекарство от старости. Это сложная задача. Вообще вероятность того, что одна молекула что-то сделает, меньше, не знаю, 0,01%. А как бы идеально выглядела борьба за увеличение продолжительности жизни, борьба со старением? Физически, что бы это такое происходило? Понятно, исследовательская работа в институтах, но для того, как появятся огромные институты, исследующие продолжительность жизни, должен пройти какой-то процесс. И мне кажется, есть очень яркий пример, который надо усовершенствовать. Это голубые зоны по всему миру, там, где люди живут очень долго, дольше, чем в соседних местностях. И, наверное, самая поразительная голубая зона – это Лома-Линда под Лос-Анджелесом, городок, где очень много столетий, где невероятно высокая средняя продолжительность жизни, чуть ли не больше 90 лет. И чем удивительный этот городок, потому что там гетерогенная популяция, то есть там люди из разных стран, из разных местностей и живут долго. У них какой-то такой есть образ жизни, который им помогает жить долго. И вот если такого рода зону, территорию сделать технологической, ввести туда технологии, то она была бы такой, магнитом для всего мира. Вот создание такой технологической голубой зоны, какой-то фиолетовой, что ли, это была бы важная задача. Но это, конечно, очень сложно. Это дорогостоящие мероприятия, строить больницы, исследовательские центры. И должен быть некий план, чтобы такая территория продления жизни появилась. Она еще зачем нужна? Есть такой важный аспект, что очень много людей на самом деле за продление жизни. Очень. И занимаются и спортом, и наукой интересуются, сайты читают, даже финансируют какие-то эксперименты, делают взносы, некоммерческие организации, участвуют в стартапах. Но дело в том, что обычная жизнь повседневная, она отвлекает человека. Она какие-то новые задачи, обои надо поклеить, путешествовать, еду съесть, с кем-то
провести время, поругаться, повеселиться. То есть у людей очень много задач. И вот задача радикального продления жизни, она не является таким колокольчиком, который вот давай иди меня продлевай. То есть человек задумывается о смерти, когда она уже подходит к нему впрямую, представлена болью или там угрозой для жизни. Тогда человек, точно, вот это. А так нет. И вот человеку должно быть некоторое напоминание, что, слушай-ка, жизнь-то она конечна, ты сейчас удовольствие это получаешь, конечно, это очень хорошо, но это скоро все закончится. И вот это напоминание – это единомышленники. Нужно находиться в среде единомышленников. И вот увеличение числа людей, которые занимаются, на наш взгляд, правильными вещами, то есть действуют в пользу радикального продления жизни, это был бы очень большой социальный синергетический эффект. То есть люди бы тогда не выходили бы или хотя бы находились какого-то части времени в состоянии, что надо заниматься радикальным продлением жизни. В идеале это такая территория, такая новая Лома-Линга. Но можно сделать еще ряд вещей, чтобы эта Лома-Линга возникла как территория. Это как раз экспедиция за бессмертие. Что мы делаем серию школ, семинаров, конференций, посвященным социальным аспектам по всему миру, посвященным социальным, политическим, экономическим аспектам продления жизни. И находясь вот в такой перманентной школе долголетия, перманентной конференции, переезде, то есть люди бы собирались и создавали бы разные продукты, кино, книги, эксперименты, то есть какие-то сайты в интернете, приложения. То есть нужен регулярный сбор единомышленников, именно четко согласных со всей программой трансгуманизма. И вот такая экспедиция за бессмертием, она бы дала бы и сильную картинку для общества. Вот смотрите, как это устроено, что люди делают. И была бы, может быть, более результативна, чем просто некоторое функционирование сайта или просто одна конференция. То есть именно экспедиция за бессмертием. Я, конечно, это тоже гипотеза. Но я предлагаю такую гипотезу проверить. То есть постоянно попытаться какое-то время находиться в этой экспедиции, привлекая к себе единомышленников и не отпуская их какое-то время, чтобы идея трансгуманизма, она как-то была бы актуализирована в сознании. Актуализировать необходимость борьбы со смертью, это очень супер важно различными инструментами, как медийными инструментами, так и экспедиции. По нашему совместному проекту мы ищем антигликирующие агенты и расшиватели, чтобы уменьшить процессы гликирования, повреждения долгоживущих белков. И сейчас мы пришли к идее комбинированного подхода, что мы попробуем воздействовать меньшими дозами на различные механизмы старения, гликирования. Расскажи, как у нас двигается в этом плане работа? В этом деле у нас есть очень интересная концепция с комбинированным подходом. Дело в том, что если применять антигликирующий агент, некий какой-то условный, их много, в очень высокой, достаточной для проявления антигликирующего действия в организме дозировки, то можно получить также и токсическое действие от этого действующего вещества. Но мы можем скомбинировать действие 5-7 различных антигликирующих веществ, действующих на реакцию гликирования по разным механизмам. И в результате минимальные концентрации кумулируют и дают очень мощное действие. Различные механизмы это какие? Это, с одной стороны, связывание ионов переходных металлов, с другой стороны, это инактивирование карбонильных соединений, это протекция аминогрупп белков, это антирадикальное действие. Все это вместе складывается и начинает кумулировать и дает тот результат, который мы, казалось бы, не могли бы ожидать. У нас в очень значительной степени очень хороший эффект получился от комбинации 5 разных экспериментальных молекул, каждая из которых действует по разным механизмам. Причем концентрации были от микромолярных до наномолярных. А эффект получался такой, как будто бы мы действовали миллимолярными концентрациями. Если мы ведем открытую политику, может, расскажем нашим зрителям, о каких препаратах идет речь? Это танин, это что там у нас еще? Передоксамин, витамин В6.
Напомни, какие у нас там С еще? кверцетином мы связаны. Да, кверцетин, ну это Это вариант полифенол, танина. да. Да, что там у нас еще было? Аллогебриум и аминогуанидин. Это также экспериментальные молекулы, которые, в принципе, известны давно, но вот мы попробовали ввести и их в схему. Так, как далеко мы вообще продвинулись за последние полгода, как вы считаете? За последние полгода мы просканировали очень большое количество как новых соединений, так и уже известных соединений на способность оказывать антигликирующее действие и нарушать процесс формирования поперечных сшивок. Ну, работа была очень активной. И, ну, как оценить количество сделанной работы? Ее можно оценить, наверное, в количестве гигабайтов файлов на компьютере. Пару гигабайтов файлов мы наработали. И, значит, наша задача идти проверять уже на животных, наверное, антигликирование, да? В настоящий момент, если руководствоваться принципами комбинаторного подхода антигликирующих агентов, нам надо найти такую комбинацию, которая бы при максимальной активности давала бы минимальный токсический эффект. Ведь в основе комбинаторного подхода лежит не только достижение максимального действия комбинации, но и достижение того, чтобы минимальные дозы лекарственных веществ оказывали, соответственно, не только максимальный эффект лекарственный, но и минимальный токсический. И вот перед нами сейчас встала еще одна задача найти такую комбинацию, которая была бы супер нетоксичной, которую можно было бы применять в течение 3-5 лет, 6 лет, 7 лет, и даже не задумываться о том, что когда-либо вылезут какие-то побочные эффекты. Ведь антигликирующее действие — это такое действие, которое рассчитано на очень продолжительный период введения лекарственных препаратов в организм человека. И вообще стоит думать о том, что препараты, которые будут продлять человеческую жизнь, они должны вводиться в организм человека практически на постоянной основе, постоянно поддерживая ультраструктуру человеческого организма в нормальном состоянии. Слушай, может, нам как-то нейронные сети надо научиться обучать в этом плане? Ну, нам нужно много материала, но много данных, чтобы начать обучать нейронные сети. Мы анализируем то, каким образом можно проводить поиск таких новых лекарственных молекул. Например, ранее научные сообщества, научные группы использовали очень малый набор, скажем так, методов описания структурной формулы, как правило, при составлении базы дескрипторов, с помощью которой производился процесс обучения и нейронной сети, и в дальнейшем процесс поиска высокоактивных соединений. Сейчас мы расширили дескрипторную базу, мы используем подходы квантовой химии, которую раньше, в общем-то, к поиску новых лекарственных молекул привлекали очень мало. И таким образом мы, по сути, комбинируем нейросетевой подход, квантово-химический подход. Мы описываем не только структуру молекулы, мы описываем электроны, которые вращаются вокруг нее, и учитываем это при построении некоего решающего правила, позволяющего сделать вывод о наличии активности. Как-то заинтриговать большое количество людей вот темой поиска антигликирующих агентов, то есть рассказывая о том, что это может быть во многом старение и такая, ну, как нам донести вот эту мысль, что вот эти исследования одни из самых важных вообще в мире в исследованиях старения. Я разговаривала, наверное, я начала с того, что я анализировала людей, и анализировала то, почему вот они вообще не задумываются об этом, и пришла к тому, что чем больше я в социальных сетях публиковала какие-то видео из лаборатории, какие-то объяснения механизмов старения, когда им объясняла, что вот эти тонны сахара, которые они потребляют с шоколадками по утрам, что вот они приводят к такому-то действию, к конечному счету, к старению. На самом деле очень многие это нашло отзыв, у меня многие знакомые, многие друзья, моя аудитория в Инстаграме, во-первых, заинтересовалась. К нам в лабораторию с момента, как я начала публиковать что-либо в Инстаграме, пришло еще 5 человек. 5 новых ребят, которые заинтересовались темой старения, конкретно старения. У нас здесь много лабораторий есть. И захотели помочь как-то. То есть я думаю, что в принципе нужно больше в социальных сетях вбрасывать работу в лаборатории, объяснять, что к чему приводит, причем на конкретных примерах из жизни. То есть ты то-то съел, к тому-то привело, ты то-то сделал, к тому-то это привело. Это находит отклик.
Еще хотелось бы добавить, что у людей вообще нет глубокого осознания причинно-следственной связи между тем, что люди делают, и тем, что это в итоге приводит к сокращению их же собственной жизни. А что насчет нашей концепции боди-реассемблинга? Как у нас идут дела, как там наши заявки и все такое? Получается таким образом, что на первом этапе наша задача максимально восстановить мягкие матриксы, которые отвечают за межклеточные контакты, в том числе механические контакты клеток друг с другом и клеток с матриксом, формируют ниши стволовых клеток и так далее. Восстановить их проще всего, учитывая, что они довольно имеют быстрый период оборота, но при этом все равно гликируются. Восстановить их можно просто применяя антигликирующие агенты, например, в комбинациях несколько антигликирующих агентов довольно продолжительное время. И частично этот матрикс восстановится. После этого мы можем провести клеточную терапию, которая будет нацелена на то, чтобы восстановить и повысить пул стволовых клеток в организме человека. Либо как альтернативу мы можем применить эпигенетический откат к собственным клеткам человеческого организма, тем самым, грубо говоря, несколько омолодив их. И такие клетки, исследования показывают, что молодые клетки, недавно дифференцировавшиеся клетки, они обладают способностью производить правильный межклеточный матрикс, структурированный правильным образом. Ведь проблема стареющих тканей, она не только в том, что клетки теряют способность что-то синтезировать, она в том, что клетки начинают синтезировать матрикс вокруг себя, а значит свое окружение, свой тканевый дом неправильным образом, неправильно укладывают коллаген, слишком сильно активируют межклеточные ферменты, которые разрушают этот матрикс, например, металлопротеазы или сериновые протеазы. В результате матрикс страдает. И таким образом мы восстановим пул этих клеток на втором этапе. А на третьем этапе наша задача добраться до самого трудно разрушимого и долгоживущего матрикса, который выполняет уже некую структурную функцию в опорно-двигательной системе, потому что это самые долгоживущие коллагены. Такие долгоживущие коллагены, вообще не только коллагены, в целом белки, на примере коллагенов, скажем, в хрящах, насколько мне известно, период полураспада коллагена первого типа порядка 117-120 лет. Не слабо, да? В коже 10-15 лет, 12, может быть, лет где-то. И вот наша задача, когда у нас уже готова клеточная популяция, способная восстанавливать межклеточный матрикс, структурный межклеточный матрикс, его потихоньку начать заменять, разрушая старый и активируя синтез нового межклеточного матрикса за счет восстановленной клеточной популяции. В этом фильме я топлю за комбинированный подход. Но здесь должна быть ясность, о чем, собственно, речь, потому что, это очень большой диапазон, разброс возможных экспериментов. И стоимость их тоже разнообразна, а стоимость является ключевой вещью для осуществления. То есть эксперимент может по поиску комбинированной терапии старения может стоить $30 000, какой-то этапчик, да? А может стоить $4 миллиарда. Целый каскад огромной вселенной экспериментов. И тогда о чем мы говорим? То есть о каких конкретных работах и, мало того, как их осуществить? Мы снимаем этот фильм, и режиссер Алексей все время мне говорит: ты вот скажи людям, что ты хочешь конкретно, что ты хочешь конкретно. Мне, конечно, конкретно мне хочется, чтобы люди захотели жить по-настоящему. Стали биться за жизнь во что бы то ни стало. Но вот если вот прямо конкретно, это, конечно, я очень хочу, чтобы люди включились в открытые проекты по поиску комбинированных терапий старения. Их может быть несколько, я их предоставлю, если вы в описании, у нас есть такие проекты, идеи,
И надо их развивать, создавать, финансировать, рекламировать, описывать другим людям, вовлекать новых людей. Этим всем надо заниматься. В интернете, в лаборатории, везде. И вот это я хочу больше всего. Увеличение числа участников, увеличение количества руководителей проектов. Это самое важное. Можно заниматься продлением в жизни где угодно. Вот мы плывем по Босфору. И вот отсюда у нас есть интернет, у нас есть какая-то куча информации. И нужно находить время, неважно где-то, в Нью-Йорке, Лос-Анджелесе, Берлине, Киеве. Ты все равно должен бороться за жизнь, во что бы то ни стало. И это будет борьба за мир, в том числе. Потому что мы тогда плохих идей заберем ресурсы. Слушай, смотри, я вот тут созваниваюсь и рассуждаю о наилучших проектах в области продления жизни. Ну, такая история довольно длительная, но тем не менее, мне кажется, важно, чтобы все-таки, знаешь, такой был рейтинг проектов. И я вот думаю, что, ну, поправь меня, если не согласен, что, в принципе, сосредоточившись на открытых проектах по поиску комбинированной терапии старения, можно привлечь достаточно большое количество инвесторов, участников, ученых, то есть показать такую радикальную открытость. Сама по себе открытость, мне кажется, важным элементом именно для проектов, которые хотят быть эффективными без большого бюджета на как раз-таки организацию и на иерархию, потому что я вполне допускаю, что фармацевтические компании достаточно эффективны, но на то, чтобы вот организовать эту эффективность в рамках закрытой организации... Не, это невозможно, да, это невозможно, это у них тут просто другие цели, да. Десятки раз больше денег, да? Конечно, да, они тратят, я не знаю, там 40-50% ресурсов, это за патенты, закрытость, юристы, маркетинг специальный. При этом вот самое финансирование само на открытость, о котором вы говорите, это, наверное, действительно недооцененная строка бюджета, потому что, ну, представляется, что там постить в социальных сетях какие-то видео там с экспериментов, там, просто отчитываться о закупках реактивов, там, постоянно сопровождать какую-то научную часть, какой-то популярный, оно, ну, то есть, может делаться на коленке, такое ощущение. На самом деле это является, конечно, в корне неверным, и если мы там посмотрим на благотворительные фонды, то эффективность, даже эффективные благотворительные фонды, они очень много тратят на поддержание своей структуры. И здесь, мне кажется, отчасти сходная история, то есть для того, чтобы исследования были видны, надо действительно потратить много ресурсов, причем помимо ресурсов финансовых, это еще и задействование людей, которые традиционно к науке имеют косвенное отношение, да, то есть не получится снять на iPhone хороший там протокол проведения исследований, не получится там, строго говоря, в какой-нибудь PowerPoint быстренько спаять финансовый отчет обычному ученому, да, то есть они заняты другим, и если мы их заставим заниматься этим, то результат будет то, что они будут заниматься не своим делом, это будет неэффективно. Они будут не хотеть это все делать. Я очень согласен. И я еще хочу сказать, что открытость нужна еще и для понятности. Потому что, и это тоже стоит денег, потому что вот это все объяснять, потому что ученый может вообще занять все свое рабочее время объяснение непосвященному, чем он занимается. И это отдельные люди должны быть привлечены. Популяризация. Да, она даже не популяризация, а объяснение, чтобы это не было какой-то странной, какие-то пробирки стоят, и потом дальше открытие. А что произошло?
это является популяризацией, потому что фактически объяснение, ну, популяризацией занимается объяснением экспериментов, просто в конкретном случае конкретного исследования, да, на один эксперимент можно потратить там много часов популяризации темы, да, потому что для того, чтобы понять, почему проводится конкретно это исследование, а не другое, надо довольно поступенчато проникать в специфику задачи. Вот, например, с костным мозгом, то, что мы делаем, исследование по пересадке гемопоэтических клеток костного мозга, оно даже на научном уровне требует обоснования довольно широкого. То есть требуется рассказать о старении гемопоэтической системы костного мозга, об устройстве этой системы. Причем не все ученые это знают. То есть часто директора институтов, которые занимаются там биологией, они не знают, почему можно вкалывать для пересадки костный мозг в кровь, да, что вообще он вкалывается в кровь. Ну, потому что это не является спецификой их конкретной работы. И даже для ученых такое объяснение будет требовать довольно широкой базы данных, базы подготовки материала, да. А если мы говорим об объяснении для людей, то это будет, ну, как бы спускаться еще на один уровень пирамиды. То есть этот фундамент надо выстраивать по большему количеству тем переведения вопросов из такого пятна незнания в конкретные факты, на которые можно опереться для понимания сути происходящего, да. И, конечно, этим никто не занимается, то есть даже популяризаторы науки, они чаще всего не строят такого фундамента, да, они берут одну точку, самую понятную для массового человека, связывают ее с какой-то точкой такого предшествующих исследованию феноменов и конечной вершиной непосредственным проведением вот инновационного эксперимента. Рассуждая сам, поговорив с тобой, я прям вот убедился, что вот в ближайшие там, ну, как минимум пару лет надо заниматься только открытыми проектами. И когда мы ищем финансирование, надо говорить, вот у нас, допустим, 100 тысяч долларов эксперимент, и 50-70 потребуется на его популяризацию, на рассказ, на вовлечение, на увеличение масштаба этого эксперимента. Остальное бессмысленно, потому что не открытых экспериментов их и так проходит. 100 тысяч небольшой грант, их проходит очень много, там, ну, там, тысячи. И что-то они куда-то, они не оказывают влияния. Проблема в том, что эксперименты не оказывают влияния на общество, потому что обществу, одна из причин, они просто непонятны. О чем идет речь, что там такое и так далее. Вот это объяснение и распространение информации об эксперименте, причем от начала доказать о рождении идеи, создании дизайна, протоколов, проведения эксперимента, анализа, там, но повторения эксперимента. Все это нужно описать, рассказывать, делать видео, это, делать контенты и показать, вот это так работает. И только так мы увеличим масштаб и создадим новые эксперименты. Только очень как-то тотально, глобально рассказывая о работе. Сегодня мы заключили с Босфорским университетом в Стамбуле договор на проверку комбинированной генной инженерии, направленный на увеличение, на радикальное увеличение продолжительности жизни модельных объектов. Это хороший договор, мы будем проверять комбинации, придумывать различную математику, чтобы находить наилучшие способы продления жизни. Присоединяйтесь к нам. Комбинированный подход вообще очень сильная тема, и я думаю, даст результат. А сейчас я в Ома-Линде, в голубой зоне. Здесь люди живут радикально долго. Самая высокая продолжительность, средняя продолжительность жизни гетерогенной популяции. В чем же дело? У нас есть новые гипотезы, почему здесь так происходит. И мы приехали проверить. И про это снимем фильм, а может быть и создадим исследование. Вообще исследование продления жизни, продолжительности жизни, это самое интересное, самое полезное. Это то, что может дать нам всем невероятный джекпот. Вообще бессмертие — это единственное, чем имеет смысл заниматься. Давайте это делать вместе и вместе создадим технологии, которые позволят нам остаться в живых.